Откуда берется чувство вины за то, что я могу жить так, как я хочу по принципу удовольствия? Почему я резко начал чувствовать чувство вины перед родителями, в первую очередь, что я живу так, как хочу именно я? Это тяжелые детские травмированности. Вот. Понимаете, есть во Вселенной два основных механизма. Это механизм разделения и объединения. Разделение – это я как бы про себя, ты про себя, и держись от меня подальше. Это игра по принципу человек человеку волк. Да? Вот это разделенность. Это разделенность. И ну как бы тут все, что не про меня, но меня не касается. Я как бы мысленно отделил себя от остальных, сказал, что каждый играет свою игру, не надо мне мешать играть в мою игру. Ваши проблемы – это ваши проблемы. А я со своими проблемами никому не лезу, а вы не лезьте ко мне. Все, я отгородился как бы такой незримой стеной. И это состояние очень сильное, очень плотное. Оно классное для достижения целей. Но в таком состоянии человек всегда обречен на внутреннее одиночество. Да? Поэтому древнейшая старинная проблема. Почему еще многие говорят, что деньги зло? Потому что человек, который обычно успешен, он успешен за счет того, что он умеет не брать на себя чужие проблемы. А не беря на себя чужие проблемы, он закрывается от глубоких близких отношений с другими людьми. Ну так, совсем по-простому. Есть обратное состояние объединенности. Объединенность – это когда я не просто общаюсь, я строю с вами отношения. То есть я изначально исхожу из того, что мы и я, мы с вами всегда в одной лодке. Поэтому нет ваших проблем, есть наши общие проблемы. Есть наши общие проблемы. Есть такая объединенность. Да? Твоя боль, моя боль, твоя боль. И вот, ну, это как бы очень хорошая вещь, чтобы строить близкие отношения. Потому что близкие отношения можно построить только так. Только так. Твоя боль – это моя боль. Если у вас этого нету, то у вас нет близких отношений. Но если ты начинаешь играть в это со всеми подряд, вот они, эти беспорядочные эмоциональные связи, да, то там, вы начинаете играть в это с сотрудниками, с незнакомыми людьми, там, с неблизкими, и они думают, что вы просто дурачок. Они начинают вами пользоваться, они видят, что это ваша слабость, что вы не умеете отделять себя от других людей, не умеете держать дистанцию, не умеете соблюдать свой интерес. И вас, естественно, мир бьет в это. Ну, мир-то что, он всегда учит лучшему. Раз он бьет, значит, он что говорит? Ты неправильно себя ведешь, да? Поэтому есть вот эти вот два процесса, разделенность и объединенность. И дело в том, что это очень возникает между родителями и детьми. Они вот играют в игру объединенности. В обе стороны причем, да? То есть, ну, мать же вообще привязана к ребенку своему буквально телесному, ведь он же в момент рождения состоит из ее клеток. То есть вот его вынимают из организма матери, а на уровне пространства это только что было одно тело, понимаете? Только что это было одно тело. Вот я помню в детстве, там что-то лет 6, наверное, было, вырвали зуб у меня. Дали этот зуб. И я смотрю, понимаю, что это часть меня. Только что был во мне, а сейчас лежит у меня на ладони. И я помню, вот у меня это ощущение, оно было таким удивительным. Я во дворе пришел, положил его на камень, захотел ударить его камнем, разбить. И я почувствовал, что мне сложно это сделать, как будто я бью часть себя. Такая ассоциация осталась еще. Хотя это уже отдельный объект. Ну, а тут просто это два человека, которые только что были одним телом. Понимаете? Мама и дитё. Поэтому на уровне психики, это называется материнский инстинкт, да? Он пропадает ровно в той пропорции, в какой у ребенка начинает тело меняться. Он все равно сначала ест молоко матери, но уже отдельное тело. Да? А потом он уже ест чужую пищу какую-то внешнюю. И все меньше в нем клеток, которые от мамы. Да? И вот по мере того, как это происходит, вот эта связь пространственная, она ослабевает. Но зато крепнет психическая связь. Отношения возникают. И если, не дай бог, с ребенком что-то случается, ну там, не знаю,
ну, какая-нибудь гадость, его больше нет, да, погиб, не дай бог, то мать переживает это хуже всех, естественно. Почему? Потому что она умирает как мать. То есть она остается женщиной, она остается Машей, она остается женой, но она умирает как мать. А быть матерью – это очень важная роль в жизни женщины. Ну, то есть большая часть ее психики умирает в этот момент вместе с ним. Его боль становится ее болью. Да? Вот на этом, вот так работает принцип объединения. И если ребенок, он тоже впустил в себя настолько родителей, а ему сложно не впустить. Потому что если у нее-то связь телесная, да, то он в себя впускает мать. Тоже, во-первых, есть телесная связь. Он же продолжение ее, с одной стороны. А с другой стороны, понимаете, он же зависит от нее. То есть он вынужден воспринимать ее желания как свои. Потому что если он им не следует, то что получается? Он выпадает из-под ее защиты, да? То есть если она какая-то плохая, то что ж получается, вся моя жизнь зависит от плохого человека? Нет, это значит, что она хорошая. Это значит, что бы она ни делала, это всегда для меня. Мудрость природы в том, что если мать действительно любит своего ребенка и занимается не тем, чтобы быть хорошей матерью, как в книжке написано, да, чтобы она себе сказала, что я хорошая мать, а тем, что действительно ему надо, это совершенно разные вещи. Играть в игру «Я хорошая мама» или пытаться сделать то, что действительно необходимо вашему ребенку в этот момент. Это могут быть диаметрально противоположные вещи. Так вот, если мать действительно все делает для своего ребенка, что ему надо, то есть ее желания совпадают с тем, что ему надо для развития, то все работает без сбоев. Он может впускать в себя ее желания, сколь угодно глубоко проникаться ими, и они не противоречат его сути развития. Но мамы используют детей по-разному, понимаете? Вот сегодняшняя современная мама, она выросла недолюбленной стандартно. Сегодня женщины, они начинают играть в мужские игры, из-за этого, большие проблемы у мужчин. В этом не женщина виновата, я к этому не клонюсь совершенно. Это просто объективно во времени. Мужчины начинают играть в женские игры, а женщины начинают играть в мужские. Это с нами делают, к сожалению. Но это неминуемо разрушает человеческую психику. Без этого никак. Поэтому сегодня вырастает поколение недолюбленных женщин. Уже выросло, и следующее еще более недолюбленные. У которых внешне все в порядке, красивые платьица, там всякие шмоточки, какие-нибудь айфончики, еще какая-нибудь белиберда, да? А внутри пустота, ничего нет. Не знают ни что такое любить другого человека, ни как это ощущать, ни как это впустить в себя. Такие пустышечки, красивые пустышечки. Вот сегодня этого полно, открывайте инстаграм, и там просто море. Просто море красивых пустышечек. И мальчиков, и девочек. В одинаковой пропорции. Так вот, благодаря этому ребенок, понимаете, он попадает не в те руки. Да? То есть она на ребенка начинает навешивать не то, что ему надо. А чтобы навешивать то, что ему надо, надо же будет чувствовать. Сердце надо открыть. А сердца-то закрытые. Никто же не учит, да? Никто не смотрит мультики там советские, где нормальные совершенно человеческие отношения, нормальные целевые образы. Смотрит всякую муть современную. Вот. А она заточена на очень плохие вещи. Специально заточена, с моей точки зрения. То есть она заточена на целевые образы, которые закрывают человеку сердце, к сожалению. И мужчине, и женщине, каждому по-своему. И вот такая мамочка, она все свои комплексы, да, она же не чувствует ребенка своего. Она зато книжку прочитала, в инстаграме умных советов психологов наслушала. Она не понимает, что лучший совет – это открытое сердце, которое чувствует ребенка. Тогда он знает, что ему надо и что не надо. Она начинает подменять материнскую, настоящую любовь, инстинкт, внешней любовью. Типа там в кружки, в секции устроить, там красиво одеть, еще что-то, фоточку сделать, да. Вот это вся дребедень. А по сути дела, она просто перевешивает на него все свои комплексы, да. То есть вот ее красиво не одевали, у родителей было мало денег, но зато у нее ребенок купается там в роскоши. Все игрушки у него есть и все такое.
Но ему же не это надо. Ему же хочется человеком вырасти сильным. Сильным. А нельзя вырасти сильным с пустым сердцем. Всегда будешь зависимым. Ну вот и получается плохая ситуация. Да? То есть ребенок впускает в себя желания матери как свои. Это так устроено. Потому что по природе мать должна быть за него. А она не за него, она не научилась его чувствовать. Она хочет, чтобы он был каким-то. То есть мать начинает навешивать на ребенка свои собственные желания. Вместо того, чтобы слушать его желания и помогать ему нащупать их и в них развиться. Она вешает свое. Ее не любили, она начинает его либо залюбливать, либо также не любить. Но и то, и другое одинаково хреново. Для него. Потому что ему не нужна компенсация ее недолюбленности. Женщине любовь дана не чтобы она детей любила, а чтобы она мужа любила. Ему нужна ее любовь. Мужу. А детям нужно другое, чтобы она их чувствовала как детей. Но она вбухивает на него всю свою недолюбленность, все свои комплексы, что с ней было не так, что она у подружек услышала, фигни начиталась какой-нибудь в книжке. Все вот это на него. А там психика-то детская, она же вообще не про это. Она же не для взрослых эмоций. Ребенок же не может выдержать взрослые эмоции. Вот чего сегодня не понимает современная мама. И я смотрю книжки современных психологов, они рассказывают, как надо любить детей, у меня просто волосы шевелятся. Существо, у которого не созревшая психика, которому вообще, ему не нужны ваши эмоции вообще. Ему сильным надо вырасти. Ему надо тело свое ощущать, да? Ему уверенность нужна, опора внутренняя. У мужчины мужская, у женщины женская. И на него предлагается наваливать взрослую материнскую отцовскую любовь. Но она есть, эта любовь, но она основана на другом. Там, на чувствовании его, и на инстинкте, и на общности. Своя кухня. Вот, поэтому психика маленького не выдерживает. Он начинает подтягиваться, чтобы дать маме обратную связь на эти ее заигрывания. Но и он теряет контакт со своей силой, естественно. То есть он перестает ощущать себя, он начинает жить ее желаниями, а не своими. И вот ты спрашиваешь, это я вот такой делал большой круг, для чего? Да, заходил на посадку, чтобы рассказать тебе ответ на твой вопрос. Почему ты чувствуешь вину, когда ты начинаешь жить своими желаниями? Потому что ты жил желаниями родителей, понимаешь? И ты заместил свои желания их желаниями. Я извиняюсь, что я так издалека, но это же важно понимать, как это произошло, да? Я думаю, все-таки важно. Если бы я просто сказал, что ты живешь ее желаниями вместо своих, вряд ли бы это тебе дало такое понимание, да? А вот сейчас я надеюсь, что оно все-таки есть. Так устроено, понимаете, мы все передаем дальше, вперед, наши внутренние детские комплексы, непрожитые всякие боли, обиды, и вешаем их на следующее поколение. А тот на следующее. А тот на следующее. И так до тех пор, пока не найдется один, которому хватит смелости посмотреть на себя настоящего, увидеть все вот это и начать с этим работать. В терминах кармы это был бы чистильщик рода. Да? Мы так не говорим, но по факту это так и есть. По факту это так и есть. То есть человек, который встретится в себе со всем накопленным вот этим родовым багажом, да, который от его бабок, прабабок, получила его мамаша, и все это слила на него. И он присел, стал в 3 раза меньше под этим грузом, и постепенно стал его стряхивать. Вот так. Вот, поэтому, приучившись жить так, как хотят другие люди, а связь-то с мамой очень плотная, там коннект вообще просто как канат, как трос стальной. Приучившись рассматривать ее желания как свои, очень сложно потом нащупать свои. А если ты даже нащупал свои и осмелился следовать им, то возникает чувство вины. Как же так? Я был частью их, да? И тут как предал их, стал жить своими желаниями о них. В этом нет предательства. Наоборот, если ты продолжаешь жить желаниями своих родителей, ты предаешь себя. Господа Бога, потому что Он дал тебе отдельное тело, чтобы ты в нем жил Его желаниями. И это намного худшее предательство. Вот эти особенно спаечки, там, мама и сынок или
мама и доченька, да, которых потом не разорвать, которые созваниваются по 20 раз на дню, или жертвуют одна ради другой, а та ради первой. Это просто капец. Очень тяжело с этим. Ну, это бывает и с папочками, ну, реже намного. Реже намного. Это с папочками, обычно эксплуататорами такое бывает. Намного хуже предать самого себя. Вот это тебе точно надо запомнить. Свои желания. Потому что это не предательство, на самом деле, родителей, если ты осознал свои желания. Наоборот, ты состоялся как отдельный человек. Они же все-таки, даже если они сознательно этого не понимают и хотели, чтобы ты жил как они, тебе говорят, да, по факту ты больше состоялся как сын. Почему? Потому что ты состоялся как человек. А жить по каким-то правилам, их принципам или ублажая какие-то их желания, это, конечно, даст им ощущение, что они получили то, что хотели. А у них это, кстати, откуда? Это от того, что они свою жизнь не прожили. Да? То есть люди хотят жить жизнями других людей, только если они свою жизнь не живут нормально. Если живут нормально, такого желания нет. Вот. И вот эта тема с предательством, она почему? Потому что ты как бы не даешь им прожить их жизнь с собой. Да? Но ты же не для этого родился. Ты отдельная боевая единица со своим телом, со своими желаниями. Поэтому твоя главная задача – нащупать свое. И внутри этого своего уже дать своим родителям то, что ты созрел им дать. Чем больше, тем лучше. Но не больше, чем то, что ты созрел им дать. Вот так.